Ну вот, последние дни года проходят словно непогода. Уходит вечность навсегда, и не вернешь их никогда. И так не первый год проходит, и жизнь твоя за ним уходит, и не становится длинней, не стоит слезы лить по ней. И с каждым годом ты взрослеешь, потом попозже постареешь. Ну а потом, ты знаешь сам, уход из жизни к праотцам. Такой закон здесь не попишешь, и ты молись об этом, слышишь? И ты молись, чтоб годы шли, и смерть дорогой обошли, и чтоб пришла она, старуха, когда минует много лет, когда успеешь ты оставить, как память в этом мире след, когда успеешь переделать все, что намечено было, и вот тогда, устав от жизни, спокойно встретишь ты ее. Тогда она не будет страшной и принесет с собой покой, чтобы отдохнуть от этой жизни, ты мог, уже живя в другой.